Пане Вікторе, добрий вечір. Добрий вечір. Дуже важливо зараз для наших глядачів розуміти власне суть тих процесів, які відбуваються. Я маю на увазі процеси. Оці е, не знаю, чи вони центробіжні, чи не центробіжні. А от е, з виходом з фракції депутатів, з протистоянням, яке є фактично між. Е, Ну, так скажемо, губернатором Дніпропетровщини або його людьми і е, центральною владою от СБУ вже втягнуто. Скажіть, будь ласка, яка мета цих процесів, чим вони викликані? Фактично, от головний чинник, і як вони розвиватимуться далі? Ну, во-первых, я вже э, говорив не раз о том, що на Україні сечена одна опасна тенденція. Вона виникла до 2000 двохтисячного року, коли. Когда... Новая какая-то политическая группировка берет власть, неважно каким образом, через выборы, Майданы, она тоже начинает перераспределять собственность. Вот это э, вот революция 2004, 2004 года, Майдан, он должен был как раз заморозить эти процессы. И дальше мы могли бы заниматься уже там организацией правил, бизнеса и так далее. Но это не произошло, вы помните это. И в 2010 году новая власть тоже начала, начала отбирать собственность у утехленных богатых людей. И, кто-то был хорошим, кто-то плохим. Поэтому масштабно э, мы имеем в виду ту же самую историю. То есть э, сейчас начинается перераспределение. То есть есть два процесса. И, либо речь идет о национализации почти принудительной. То есть в данном случае государство забирает э, ну, э, у, у олигарха собственность, которую он эксплуатировал как свою государственную собственность, которая как, как свою. Но э, тогда не только один олигарх, а все в очереди должны стать на этом национализацию. Либо это перераспределение между различными э, олигархическими группами, и государство просто используется как инструмент. Вот если бы мы с вами точно знали, э, э, о какой процесс мы имеем, потому что внешне очень трудно определить, ну что с того, что там есть и, и представители батальонов добровольческих, и, и СБУ, и милиции, и так далее, затянуты все средства массовой информации. Важно понять, речь ли идет о том, что государство выстраивает новые отношения со всеми олигархами, тогда это болезненный тяжелый процесс, который, в общем-то, проходил очень много стран. И не мы первые здесь. И президент здесь как бы возглавляет этот процесс. Либо президент один из олигархов, и идет вопрос, как будет использована президентская власть и законодательная власть, и исполнительная власть в борьбе за собственность. Отбирают у Коломойского и дают какому-нибудь молодому начинающему Курченко. Мы еще не знаем кому, но через пару месяцев этот человек наверняка прославится. Так что вот это так. А что касается депутатских выходов, то это связано с тем, что все наши олигархи, все без исключения, они, как правило, не делают ставку на одну фракцию. Вы знаете, что они раскладывать яйца в разные, в разные корзины. То есть они покупают немножко депутатов в одной фракции, в второй и третий. Поэтому они сейчас в тяжелом положении. Когда мне говорят, ну вот э, э, эта война между Коломойским и, и другими олигархами, или Коломойскими и центральной властью приведет к тому, что распадется большинство. Да не распадется большинство. Потому что тот же Коломойский, тот же Фирташ, тот же Пинчук, тот же Ахметов имеют депутатов во всех фракциях, а не в одной. Поэтому... Как-то горе пополам, я думаю, будет этот парламент еще, по крайней мере, одну сессию точно просуществует. Повторяю, все зависит сейчас от президента. Либо он помогает какой-то олигархической группе забирать собственность у Коломойского, либо мы с вами на процессе новых отношений между, между украинским государством и олигархами. На чью сторону и какой, скажем так, способ жизни выберет президент Порошенко. От этого все зависит дальнейшее развитие. А скажи, пожалуйста, насколько далеко этот процесс может, может дойти и когда президент мает поставить крапку? На наскільки... он, он, уже, он дело уже не в Коломойске. Этот процесс уже пошел очень широко. То, что Появились сообщения против одного из депутатов партии, который занимался много украинской атомной энергетикой. Вы знаете, компромат появился, еще неизвестно, подтвержден он или нет. Не хочу назвать фамилию, потому что это может быть тоже спецоперация и так далее. Что якобы Швейцария открыла против него уголовное дело. Это же ничто иное, как начало процессов перераспределения власти и собственности внутри украинской атомной энергетики. Дальше. Процессы начались уже и на украинских железных дорогах дело дойдет я думаю в банковском секторе тоже идет перераспределение э, э, власти и собственности одни банки на грани э, исчезновения а другим почему то стало легче очень так что это не только коломойский мы просто не видим другой потому что коломойский это самый шумный и яркий пример но э, люди с автоматами э, В весні в, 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 ташені віні журналістами і так далі, це все то, що бросається в глаза. Ну насправді ці процеси починають проходити між різними лікарськими групами. В чому справа. Скажіть, будь ласка, а от люди можуть подумати, коли в Україні непроста ситуація? Фактично, ми воюємо з ворогом, як би ми його не називали, але війна все одно триває, хоча б в такому замороженому стані, більш-менш. А, а як людям повірити в те, що це все? Процеси внутрішньоукраїнські, що тут немає впливу з за кордону, знаєте, не взяли танками, можна взяти от такими скандалами. Ну, ви знаєте, тут в цьому сенсі Коломойський в вигідному положенні. Получається, що лічний враг Путіна становиться врагом врагом українських олігархів. Понимаєте? Ну тут в такій ситуації ну як вам сказати. Ну, я, я, я не хочу сказать, что все, что э, там натворил там, э, Коломойский в своей экономической жизни, но факт остается фактом. Первые полгода он был одним из э, немногих украинских олигархов, которые не выжидали за границей и не бегали между Москвой и Киевом, а в общем-то, грубо говоря, э, говоря организовывали оборону. Поэтому, может быть, каким-то образом вот этот антиколомойский пакт, который сейчас состоит из Ширтоша, из, из Ахметова и Пинчука, который сформировался в Вене несколько недель назад, и который, в общем-то, сейчас добивается отнятия собственности у Коломойского, в какой-то мере это совпадает с интересами Кремля, это мне всякое сомнение. Но еще раз повторяю, если речь идет о национализации, то, в общем-то, Коломойский здесь просто э, начало большого процесса э, э, антиолигархийской революции. А, рей, а если речь идет об использовании исполнительной законодательной власти, средств массовой информации, шумной, препандистской кампании просто для переступления собственности от Коломойского к каким-нибудь новым новым маленьким олигархам, ну тогда, вы извините, это то, что я вам сказал. С 2000 года этот процесс идет регулярно, и он никогда не даст ни становления реформ ни украинской государственной, ни украинской экономики. Потому что все будут знать, каждых пять лет собственность будет отниматься. Сегодня ты отнял у Коломойского, завтра отняли у тебя. Дякую вам дуже, Віктор Небоженко політолог був з нами телефоном на зв'язку. І висловив свою точку зору з приводу тих ситуацій, які відбуваються, які ми називаємо так загалом олігархічними війнами, тому що інакше їх не назвеш. Якщо говорити інакше, потрібно багато пояснювати. А так одне однієї фрази олігархічні війни всі все розуміють.